Прорыв на линии фронта. Срочное обращение украинских военных. Силы ВС РФ заходят в новый город. Силы НАТО открыли огонь. Нештатная ситуация. Взрывы на границе с Россией. Под угрозой центр дислокации американских войск. Что происходит? Кремль предложил сделку Западу, а Зеленский ответил Лукашенко: запланирован ли визит в Беларусь? Цены на откуп растут, а взяток становится меньше. Военкомы и ТЦК в 10 раз уменьшили свои аппетиты. Признание в заработке на мобилизованных. Заявление Верховной Рады. Обращение Лукашенко к ЕС. Минск готов протянуть руку, но есть условия. Евродепутаты отвергают связь. Лукашенко называют нелегитимным. Грузинская мечта объявляет войну оппонентам. США запускают сверхзвуковой, но супертихий самолет. Ямайку накрывает шторм века, а ученые предлагают узнать о состоянии своего здоровья с помощью одной таблетки для унитаза. Уникальная разработка. Об этом и не только. Досмотрите. Всем привет, это «Время Прядко», коротко, четко и по делу о том, о чем говорят в мире. Как всегда, жду ваших комментариев и ответов на мои вопросы. Пожалуйста, поддержите прямо сейчас лайком и поделитесь видео на своих страницах в соцсетях. Время начать. В Калифорнии исторический взлет. Новый тихий сверхзвуковой самолет НАСА X-59 впервые поднялся в воздух с авиабазы ВВС США План-42 в Пальмдейле. Его построили в рамках программы «Тихий сверхзвук». Этот самолет может лететь быстрее скорости звука, но без оглушительного взрыва, который обычно слышен, когда самолет прорывает звуковой барьер. А X-59 делает это тихо. Звук похож на легкий хлопок, как если бы вы закрыли дверцу автомобиля. С 1973 года в США запрещали такие полеты над сушей из-за громких ударов, но в этом году запрет сняли. Теперь НАСА проверит, можно ли вернуть сверхзвуковые перелеты, чтобы самолеты летали быстрее, а люди на Земле даже не замечали этого. НАСА планирует испытательные рейсы над населенными пунктами и опросы жителей, чтобы оценить уровень шума. Инженеры надеются, что X-59 откроет новую эпоху, когда можно будет долететь, например, из Лондона в Нью-Йорк в 2 раза быстрее и без шума. Взяток стало в 10 раз меньше, но прайс вырос. В Украине заявляют, что военкомы во время мобилизации стали меньше брать денег, но не прекратили делать это полностью. Член Комитета Верховной Рады по нацбезопасности и обороне Руслан Горбенко, комментируя заявление нардепа Разумкова, который оценивал теневой рынок немобилизации, то есть взяток в 100 миллиардов гривен в год, заявил, что такие данные преувеличены. По словам Горбенко, в 2024 году правоохранительные органы задержали руководителей Бучанского, Бориспольского и Одесского ТЦК, у которых изымались суммы от 300 тысяч до 6 миллионов гривен. Сейчас с полной ответственностью я могу сказать, что случаев взяточничества в ТЦК уменьшилось как минимум в 10 раз. Конечно, прайс поднялся, но бодикамеры оказали свое влияние. В 2025 году случаев, чтобы кто-то взял, я даже не слышал. В то же время еще одна тема, связанная с мобилизацией, на слуху и получила продолжение в Украине. Названа причина смерти мужчины, которого мобилизовали на улице, а после он, согласно версии военкомов, на глазах у многих свидетелей упал в обморок в распределительном центре, ударился головой и в дальнейшем умер. Украинская журналистка, которая написала об этом случае, заявляет, что медики считают, что всему виной удар тупым предметом. Вероятно, тупой предмет – это пол, пишет журналистка. Адвокат предоставил заключение судебно-медицинской экспертизы о причине смерти Романа. Обратите внимание на пункт «Травма тупым предметом». Чтобы меня снова не обвинили в манипуляциях, выводы сделайте сами. Возможно, имеется в виду и пол как тупой предмет. Всех журналистов прошу обратить внимание, а от Киевского городского ТЦК ИСП и 71-й отдельной егерской бригады десантно-штурмовых войск ВС Украины жду новых комментариев. Грандиозное открытие. В то время как Литва полностью закрыла свои КПП на границе с Беларусью, Польша, наоборот, анонсирует открытие дополнительных погранпунктов на польско-белорусской границе. Как заявил премьер-министр страны Туск, до конца этого года возобновят работу ранее закрытые 2 пункта пропуска в Бобровниках и Кузнице. Напомню, КП Кузница закрылся еще в ноябре 2021 года в ответ на миграционный кризис. А движение на пункте в Бобровниках, он один из крупнейших на границе с Беларусью, Польша остановила в начале 2023 года в интересах государственной безопасности. Возобновление деятельности этих КПП, по словам Туска, будет пробным, то есть в любой момент они могут закрыться вновь. Туск объяснил, почему. Все указывает на то, что как только мы уладим этот вопрос с литовской стороной, если согласуем наши действия,
то, как я уже говорил, мы должны открыть эти два перехода в ноябре, скажем, в тестовом режиме. Если окажется, и я хочу сказать вам это откровенно, что по какой-то причине, а когда я говорю о причинах, я имею в виду безопасность Польши, если границу придется снова закрыть, я не буду колебаться ни минуты. Лукашенко при этом отвергает обвинения Польши в создании миграционного кризиса и не считает нужным защищать Запад от мигрантов, но готов договариваться в рамках глобальной сделки. Об этом он заявил накануне на Минской международной конференции по евразийской безопасности. В то же время Европа, напомню, не считает нужным слушать Лукашенко. Неделю назад Европарламент принял резолюцию, в которой говорится, что Лукашенко нелегитимный президент. Беларуси так решили евродепутаты. Парламент не признает Александра Лукашенко законным президентом Беларуси, а депутаты Европарламента вновь подтверждают поддержку белорусских демократических сил во главе со Светланой Тихановской. Имеются многочисленные доказательства и свидетельства того, что именно она была законным победителем президентских выборов 2020 года, тогда как режим Лукашенко незаконно удержал власть, отмечают депутаты. Лукашенко при этом обратился к Западу. Он призвал ЕС не пытаться переделывать, далее цитата, «нас, а мы не будем вас», конец цитаты. При этом заявил о том, что Минск протягивает руку Европе. Мы не считаем себя виноватыми в ухудшении отношений с Западом и его отдельными странами. Но руку протягиваем. Это не рука просящего, это рука, имеющая собственное достоинство партнера, который предлагает сообща искренне работать ради мира для наших детей и внуков. Одним из представителей Европы, который внимательно слушал Лукашенко, стал министр иностранных дел Венгрии Петер Сиярто. Это его уже не первый визит в Беларусь, и на этот раз он даже заговорил на русском. Конечно, много будут меня критиковать за мое участие, но ситуация глобальной безопасности настолько плохова, что я должен быть здесь сегодня. Сиярто также провел встречу с Лавровым на фоне вероятного саммита Трамп-Путин, который все еще может состояться в Будапеште. Сиярто считает, что пока есть связь между Москвой и Вашингтоном, остается надежда на мир. Это также была цитата. Сергей Лавров также проинформировал меня о готовности поддерживать этот диалог на высоком уровне. Они готовы к тому, чтобы после надлежащей подготовки лидеры также встретились лично. И нет сомнений, что если мирный саммит состоится, то он пройдет в Будапеште. Россия не собирается нападать на НАТО, в этом уверяет Лавров. Заявление для Альянса он также сделал, находясь в Минске. Кремль предложил сделку Западу, в частности, гарантии безопасности. Мы, кстати, неоднократно говорили, что у нас не было и нет намерений нападать на какую-либо страну из нынешних членов НАТО и Евросоюза. Мы готовы закрепить данную позицию в будущих гарантиях безопасности для этой части Евразии. Такое заявление прозвучало на фоне заявлений разведок Запада. Там уверены, Россия копит силы и готовит план вторжения на территорию НАТО, а война может произойти до конца этого десятилетия. При этом глава МИД РФ выразил удивление новой позиции Трампа, который, по словам Лаврова, ранее не высказывался за прекращение огня в Украине, а выступал за долгосрочный мир, а в последнее время поддерживает предложение Киева. Однако разведагентство Госдепа США считают, что долгосрочный мир не нужен именно Путину, и он не готов к мирным переговорам. Wall Street Journal при этом пишет, что в ЦРУ другая оценка и более оптимистичная. Ранее в этом году внутреннее разведывательное агентство Госдепартамента США выразило сомнение в том, что президент России Владимир Путин готов вести переговоры о прекращении войны в Украине. Противоречия более оптимистичной оценке Центрального разведывательного управления о возможности таких переговоров сообщили несколько действующих и бывших официальных лиц. Зеленский готов ехать в Будапешт на встречу с Трампом и Путиным, и также ответил Лукашенко, который в начале октября предлагал Киеву договориться. Зеленский ответил на вопрос, прилетит ли в Беларусь на переговоры. Здесь однозначное нет со стороны Банковой. При этом в Венгрии его не устраивает лишь Орбан, который, по словам Зеленского, все блокирует Украине. Это была цитата. Наша задача – это окончание войны. Здесь сигнал о том, что мы не знаем, в каком формате будет встреча. Это во-первых. Во-вторых, Орбан не демонстрирует никакого позитива относительно Украины. В-третьих, мы уже имели недееспособный Будапештский меморандум. То есть не очень веришь в чистоту этой сделки. Но если трехсторонняя встреча о завершении войны, то мы готовы, все равно где. Почти все равно, не в России, конечно, и точно не в Беларуси.
Прорыв на линии фронта. Украинские медиа сообщают, армия России зашла в Мирноград. Это город рядом с Покровском. Россияне называют эти города Димитров и Красноармейск. ВСУ заявляет о тяжелой ситуации в Мирнограде. На карте мониторингового канала Deep State можно увидеть, где находится город и как расположены войска РФ вокруг него. Сейчас, к сожалению, враг зашел на окраины Мирнограда и использует не только артиллерийские и беспилотные системы, а также пехотные и технические средства. Наши силы обороны пытаются удержать, делают фортификационные сооружения, но ситуация достаточно тяжелая. Заявление о заходе в Мирноград прозвучало на фоне заявлений Зеленского, который накануне комментировал ситуацию вокруг соседнего Покровска. Он признает, что россияне большими силами пытаются взять город под свой контроль. Но, далее цитата, у них до сих пор нет результата, который они могли бы продать администрации США. Напомню, что российская сторона при этом уверяет, что в районе Покровска и Купянска ВСУ оказались в окружении. Речь о 10 тысячах военных. Эту информацию Зеленский опровергал. Правящая в Грузии партия требует запретить 3 главные оппозиционные силы в стране – Единое национальное движение, Коалицию за перемены и Сильную Грузию ЛИЛО. Чтобы официально поставить крест на своих оппонентах, грузинская мечта, которую называют пророссийской из-за сотрудничества с РФ, обратилась в Конституционный суд. Об этом сообщил спикер грузинского парламента Папуашвили. Неконституционные политические партии в основном действовали в Грузии и на территории России, используя различные методы влияния, в том числе через отчеты и контрольные механизмы, с момента 2012 года, когда национальное движение пришло к власти. Второе направление их деятельности заключалось во вмешательстве в демократический процесс Грузии и ограничении свободы граждан. Они создавали препятствия для поддержания территориальной целостности Грузии и России, используя различные инструменты влияния и координируя свои действия в рамках совместной деятельности. Все 3 оппозиционные партии, которые собираются запретить власти Грузии, придерживаются твердых прозападных позиций. Напомню, обещание привлечь к ответственности представителей прежней власти стало центральным в предвыборной кампании грузинской мечты в прошлом году. НАТО открыло огонь. Взрывы в нескольких десятках километров от границы с Россией. Нештатная ситуация в Эстонии. Целью стали неопознанные дроны, которые кружили вблизи военного городка Рееда. Именно там дислоцируется бронетанковый разведывательный эскадрон 7-го кавалерийского полка США. До Пскова оттуда чуть более 100 километров. Как сообщила эстонским СМИ спикер Генштаба сил обороны Лиис Ваксман, один из беспилотников был сбит из антидронового ружья. Однако выяснить, кто запустил БПЛА, пока невозможно. Обломки дрона как сквозь землю провалились. По словам Ваксман, силы обороны совместно с Департаментом полиции и погранохраны, PPA, пытались найти сбитый дрон. Однако в районе его предполагаемого падения аппарат обнаружить не удалось. Силы обороны не комментируют инциденты, связанные с безопасностью, более подробно, отметила она. В МВД Эстонии при этом заявили, страны Балтии стали своего рода полигоном для испытания тактики гибридной войны. Нам угрожают различные опасности: дроны, нарушение воздушного пространства, атаки на критически важную инфраструктуру как на суше, так и на море. Чтобы справиться с этим, необходимо усиливать взаимодействие, отрабатывать действия в разных сценариях и внедрять современные технологии. Разрушительный наивысшей категории ураган Мелисса добрался до Ямайки. На остров обрушился сильный ветер скоростью до 295 км в час и дождь. Последствия могут быть катастрофическими, говорят метеорологи. По данным властей, жертвами урагана уже стали как минимум 3 человека. Треть населения Карибского острова осталась без электричества. В Красном Кресте предупреждают, разрушения из-за стихии могут быть колоссальными. Почти 1,5 миллиона человек на Ямайке могут быть напрямую затронуты этим штормом. Свет в доме только что отключился. Мы уже чувствуем, пока это просто тропический ветер, но черепица летит повсюду, и в воздухе мусор, обломки. Мы все подготовили. Здание бетонное, и когда ветер действительно усилится, мы спустимся в подвал. Моя большая семья на юге. Не рискуйте. Вы знаете, о ком я говорю. Идите в большой дом, спускайтесь на нижний этаж. Не играйте в смельчаков, не будьте мачо. Мы должны переждать это вместе. Диагностика под ободком унитаза. Молодая ученая, выпускница Имперского колледжа в Лондоне Ида Нсю изобрела уникальный девайс. Он называется Urify. На вид это обычная таблетка для поддержания чистоты унитаза. Но у этого очистителя есть еще одна важная функция. Он диагностирует ранние признаки заболевания почек. Таблетка незаметно крепится под ободок унитаза, и при каждом смыве
выделяет очищающую пену. Если в моче повышено содержание белка, а это ранний симптом хронического заболевания почек, пена меняет цвет с бледно-желтого на синий, подсказывая пользователю, что стоит обратиться к врачу. Друзья, на этом все. Спасибо за просмотр. Не забудьте поддержать мою работу лайком, подпиской и комментарием. До встречи уже завтра.